Итак, нам понадобится черный хлеб, халяльная колбаса и охотничий ножик. Нарезаем хлеб, отрезаем колбасочку и, внимание, самый ответственный момент. Соединяем все это вместе. Замечательно, поразительно, гениально. В этом исполнении у нас будет 141 килокалория. Есть вариант с сыром, есть вариант с помидорчиками, а также с красной икрой, зеленым салатом и сливочным маслом.